смотрю, у меня параллельно. То есть, я за этим, ну, не наблюдаю, вообще новости не смотрю. Мы поддерживаем всех, ну, в смысле, не всех, а Днепропетровск. А как вы относитесь к тому, что вот Игорь Коломойский покинул пост? Плохо. Мы за Коломойского. Наверное, справедливо. Да. Как он решил? Я думаю, что олигарх его уровня не может сидеть на двух креслах. Не губернатор делает область и город, а народ. А наш народ, я думаю, будет относиться к этому лояльно. Жаль. Плохо, что он не губернатор. Как вы относитесь к тому, что Игорь Коломойский больше не губернатор? Без комментариев. Почему? Потому что. Не отвлекайте, пожалуйста. Да, спокойствие в городе, которое есть, это дело Коломойского. Нам немножко жалко, спокойно было в городе. Благодаря нему осталось спокойствие в городе. Невзирая на то, что вроде как Донецк, ну, совсем-таки рядышком, да? Пункт номер раз, пункт номер два. Более или менее были вменяемые цены. Да, конечно, рост и шоу по сравнению с другими областями все равно приятно. Честно говоря, мы же не знаем подробностей всех, какие там, чему этому, что этому предшествовало. Ну, какие-то смешанные такие чувства. С одной стороны, вроде бы как и жалко, он как-то удержал нашу область в таком стабильном состоянии. А с другой стороны, ну, жизнь продолжается. Придут новые лица. Весна. Ну, какие-то надежды есть, что будет не хуже. Я поддерживаю нашего Коломойского, и я вышла с плакатом «Коломойского президенты». Я ему доверяю, и не только я общаюсь с багатьма людьми, їжу в электричці, и люди дуже багато його поддерживают. Ну, существует мнение такое у народа, что, что мир... Вот у нас в Днепропетровской области сохранен благодаря Игорю Коломойскому. И, ну, наверное, где-то люди правы в этом. И мы же видим, что в округе, там, в Одесской области, там, в Херсонской, Николаевской, там диверсии бывают. У нас, слава богу, этого нет. Был бы он губернатором, если честно. И он как человек... А, вы снимаете, не надо... Мне трудно судить. Ну, все перемены, они связаны с тем, что все должно резко поменяться. А тут политическая борьба.